На сегодняшний день один из жителей тоже привокзального района предоставили нам информацию, что было, было такое объявление небольшое, что в теплосети произошел какой-то сбой да, в расчете. И они говорят, что в ближайшем время мы вам сделаем перерасчет, не исключая этот момент. Вот как я получу информацию от управляющей компании и теплосети, да, если я вижу, что они мне подробную информацию предоставили, мы обязательно вас информируем. И это однозначно информируем. Так, и еще один вопрос у меня. Вот 1 июля 2013 года был, значит, перерасчет по горячей и по отоплению. И почему-то вместо 11,4, как вот Путин передавал, нас стали брать 25%. Поэтому когда была у нас как бы да? А как теплосеть отдали, теперь возврата нет. Ну, у меня просьба к вам, то же самое, что касается по возврату из теплосети, есть, вы можете обратиться на Назарова 28, да. у меня там находятся два специалиста, у -у -у. и они вам полноценно дадут консультацию, что необходимо в этой ситуации сделать. Обратитесь, пожалуйста, если а, консультация будет недостаточно, можете обратиться а, с заявлением ко мне в управление ЖКХ, в приемную, и мы уже тогда дальше разберемся, какую консультацию давали вам и что фактически необходимо сделать. Ну, они, в общем-то, я вот знаю, что моим родителям, например, даже еще ноябрь и декабрь 2013 года выплаты еще не было, а за 2014 год, за первое полугодие и, по-моему, июль и август выплатили уже. Ну, сейчас как бы за 13 год я не могу сказать, за 2014 год мы, в принципе, в полном объеме я вот контролирую мы в полном объеме это все делаем. Все возможно, но давайте этот вопрос мы, конечно, урегулируем. Если тем более были взяты определенные документы, подготовлены, то это однозначно должно быть все сделано. Хорошо. Спасибо, до свидания. Спасибо. До свидания. Алло. Здравствуйте. Здравствуйте. Я бы хотела хотел задать такой вопрос. Вот поселок Молдовский сейчас относится к городу. Скажите, пожалуйста, ваша фамилия или отчество? Сурко, я Геннадьевна. Сурко? Да. На... Тут. Естественно, люди не платят, так как у нас там вот ни уборки никакой не производится. Дворников мы вообще никогда там не видели ни разу. А большая часть его содержания и ремонт идет. Кому вы относитесь? К какой управляющей компании? Ну, жопка наверное. То есть у людей большие долги. Люди ну, не считают, нужно платить, потому что не за что платить. Вот не можете садиться на мусорке. Татьяна Геннадьевна, давайте так. Скажите, у вас есть расчет да, вот, э, за коммунальные услуги? Вы получаете для оплаты. Посмотрите, к какой управляющей компании относитесь. Вы знаете, я сейчас не дома, я вам не могу это сказать. И вы вообще ни разу не платили, не знаете, к кому относитесь? Ну, платили до этого. Жилкомунхоз. Жилкомунхоз. И вы э, задаете вопрос, почему на сегодняшний день взимают э, с вас услуги, но услуги как фактически не выполняются. Да. А вы к кому обращались по этому вопросу? Вы знаете, у меня родилась соседка по этому вопросу, так как мы там не прописано ничего. То есть она конкретно ходила там на второй микрорайон, конкретно к кому обращалась, я тоже не могу сказать, потому что я вот сейчас газету купила и видела, что прямая линия. Татьяна Геннадьевна, посмотрите, первый вопрос. Для того, чтобы сказать, что никто ничего не делает, я не исключаю, есть, может быть, и такие варианты, вы или ваша соседка, проживающая по данному адресу, должны обратиться в управляющую компанию с чтобы вам либо пересчитали, либо там принял руководитель какие-то действия да, для того, чтобы это убиралось, а фактически, если это не делается, я с вами абсолютно согласен, что платить за те услуги, которые не оказываются, нет необходимости. Ну так это получается само по себе. Ну, я согласна, как эти расчетки, вот это вот все. Ну хоть какие-то работы-то должны производиться. Татьяна Геннадьевна, вы вот, давайте договоримся так, перед тем, как идти и говорить, вот у меня ничего не делают, вот если у меня не делают, да, где-то, раньше, когда я когда-то проживал в Красноярске, я приходил, писал заявление в управляющую компанию и просил, предоставьте мне периодичность помывки полов, да, там сухой уборки, там подметали, все остальное. Не предоставляют. Если мне не отвечают на это, да, а, то я уже просто-напросто иду по инстанции выше. Вы сегодня обратились в управляющую компанию заявлением? Нет. в ноябре месяце. Татьяна Геннадьевна, вы не слышите мой вопрос? Нам было, было написано заявление, причем написалось от дважды. Так, да. и на это заявление никто не среагировал. С середины августа до конца ноября нет. А приехали, набили вопрос просто две планки. Угу. Угу. И вам предоставили непосредственно акт о выполненных работ и или там другой документ, и вы подписали или кто-то подписал, или не подписали. Я конкретно мы с нашим подъездам никто не подписывал. Ну, конкретно вы, может, не подписывали. Давайте скажем так, что если есть заявление, и по заявлению управляющая компания или ТСЖ, которая вас обслуживает в сегодняшний день, не приняла никаких мер, направьте нам копию этого документа, и если нет ответа, а если есть ответ, еще лучше с ответом, отправьте, пожалуйста, нам информацию. И мы уже будем разбираться по этому вопросу. И что касается конкретно по уборке улицы просвещения Дом 26. А вы квартиру не назвали мне, в которой проживаете? Ну, это не, не суть важная. Нет, для меня суть важна. Потому что я подниму все документы о задолженности, незадолженности, прописан человек, не прописан. Фактически... Я не прописана, то есть по сути я там не являюсь ни Ну, просто там проживает. А почему можно узнать, вы не прописаны? Ну, потому что я прописана по другому адресу в городе, я там живу. Угу, вон как, ну, может быть и так. Хорошо, ну, я я, вас не я не могу если сейчас вот вот они пойти забирать, нет, потому что я никто, да. Ну, ну Татьяна Геннадьевна, Геннадь. Геннадь. Геннадь, поймите, что на деревню дедушки, да, я тоже не могу письма писать. Мне нужно конкретно житель, в каком он проживает в квартире, в каком доме, чтобы давать э, ответ письменно. То что вот то, что мы сегодня с вами разговариваем, я всем, если это не консультационно, дам ответ письменно. Правильно сделали. Подайте просто на них в суд и все, и отсудите то, что вы считаете нужным. Сейчас мы будем, что они ответят. И последний вопрос. Вот вы это самое все молодцы здесь вот у нас уже знак стоит, может ну, стоят. сделали. И, у нас, а? Сделали знаки. Я просто Отлично. помню лично сам проконтролировал этот вопрос Хорошо, и сказал. Спасибо, заменили, да. Остался изучить вопросов вот этот год, между третьим и четвертым. У меня был дома небольшой участок, и это самое. Это, госпитой, я звонила уже два раза, он говорит, посмотрю, у нас тротуар, скоро будем держать, а дружба народов. Я говорю, вы хотя бы чистите участок. Вот там, где мы идем, близко к улицы Садовой. Вот начиная от улицы Дружба народов, там до него идет вот, этот это самый тротуар, по которому мы уходим. Вот там, где не было в этом же письме, вот он давал ответ. А, так в тринадцатом году открыто от текстом могу сказать я не работал я... это не к тому что я хочу сказать что я не знаю Надежда Ивановна послушайте меня я не хочу сказать что я не несу никакой ответственности ну... да. но когда мы с вами встречались я вам сказал да я посмотрел этот контракт увидел что там на сегодняшний день эта улица не учтена то что вопросы есть и по другим районам города такие же именно как у вас есть мы будем принимать меры сейчас посмотрим какими там ну будем чистить, я вам скажу а так. Сразу кому звонить мне? Корзику так же? Конечно, Олег Викторович Корзик, он непосредственно говорю. контролирует непосредственно выполнение Но этих работ. Там, а, то есть, Николай это... Александрович, вот этот участок между 34-35 домом весной уже не проедем. Все уже на весну как в или нет. То есть там, где он вот сам вот по себе разрушился. Там, где рыли, значит... Надежда Ивановна, я уже вам, в принципе, уже ответил на этот вопрос. Так, мне уже ответить больше, ну, как бы, что я вам могу сказать? Я а к тому, что то, что наша предпринимательная территория, я поняла. А вот ну. этот участок, вы же, немножко, этот, кто будет ассортировать асфальтировать? Ну, я вам же сказал, что мы посмотрели, да, у нас в плане работы этого не было, мы сейчас будем смотреть из экономии средств по 2015 году для того, чтобы выполнить эту работу. Алло, вы меня пожалуйста? ваша фамилия имя отчество а для чего? как для чего но ну, мне же анонимные звонки не нужны мне Значит, нужны. Не Это не анонимное это общее створение. но вы же представляете общество скажите пожалуйста я из этого из управления ну вы же из управления из общества да у вас есть фамилия имя отчество будьте любви проверить всякого общества, да я могу это. все Потому проверить я да еще раз говорю, скажите, пожалуйста, вашу фамилия, имя, отчество, контактный телефон и домашний адрес. Спасибо вам, добрый день. Я, насколько знаю, там есть определенная проблема с давлением, но вода существует. И вы у меня один на этом бойлере находитесь сегодня. Служба заказчика на сегодняшний день мне предоставила информацию. Вам та труба, которая была зашлакована, ее заменили еще месяц назад. Что так? Все? Нет, я хотел сказать, когда я знаешь, как я могу. Подождите, так у вас воды нету? Ну как горячей нету, когда через бойлер вам заменили из бойлера, проложили новую э, нитку, э, ну, скажем так, трубопровод, и у вас появилась вода. Когда вы были у меня, я спросил, есть вода? Вы говорите, да, была, но небольшое давление стало. Я говорю, мы будем разбираться с, с пониженным давлением. Но вы сказали, вода есть. Когда вода у вас опять, э, ну, скажем так, завершилась, закончилась там или ну, исчезла. Когда? Да как два месяца нет воды, когда месяц назад вы лично приходили ко мне и говорили, что да сделали, заменили трубу, нашли соседа, который там пропащий был, провели через него, у вас вода есть, а вы говорите, что два месяца воды нету? Как-то вы сами себе противоречите. Это вы противоречите. Я ни не был я не ни разу. 33 В или 30 Б? Б или В? Виктор. Ворон, Владимир. <говорот> Владимир. Ну давайте так, я для меня это, ну я сейчас разберусь, вы у меня были, не ли вы у меня были? Я вас не был, я примерно знаю, что это соседский дом. Ну я знаю, что там, по крайней мере, нет вопросов. А вы к кому обращались по этому вопросу на по отсутствию воды? В какую управляющую компанию? <сOR> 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 ну хорошо,